Украины Михаил Подоляк с нами на прямой связи. Михаил, здравствуйте. Да, здравствуйте, здравствуйте. Сегодня появились сообщения, наверное, можно добавить слово оптимистичное, о том, что Дональд Трамп рассматривает возможность экстренной поставки в Украину дополнительных систем Patriot. Что из того, что прозвучало, правда, а что интерпретация или вбросы? Вот как вы можете это Ну, прокомментировать? интерпретаций и вбросов много. Мы устанем с вами просто все комментировать, все, что касается вот этих спекулятивных, там, скажем, заявлений о прекращении, полной остановке там, поставок оружия и так далее. Это все переговорные процессы. И, естественно, с учетом того типа войны вот на данном этапе, который ведет Россия, они активно атакуют гражданское население. Именно в центре городов приходит очень большое количество дронов и приходит большое количество баллистики сейчас. Ну и, соответственно, конечно, дефицит противоракет, он ощутим. Да? И вот есть уникальные противоракеты, ну, имеется в виду те, которые производят только Соединенные Штаты, и они являются доминантными для нас. И вот, конечно же, неплохо было бы увеличить эти поставки. А вся вот эта спекуляция вокруг приостановки, на мой взгляд, она связана с бюрократией внутренней в Соединенных Штатах. Они действительно проводили аудит оружия. Насколько я понимаю, это связано с большим расходом определенных видов ракет тех же в войне на Ближнем Востоке. Ну и вообще в целом они хотели, наверное, подвести там итоги, что где на складах находится. С учетом, что война в Украине, ну, вряд ли она завершится завтра, понятно, да, потому что переговорного процесса как такового нету, и Россия максимально демонстрирует готовность воевать еще какое-то время. Аудит провели, переговоры интенсивные между Украиной и Соединенными Штатами на разных уровнях. Конечно, прежде всего на уровне президентов. Был телефонный разговор, достаточно объемный, позитивный телефонный разговор между президентом Зеленским и президентом Трампом. Решения приняты. Я думаю, интенсификация вот этих разговоров по линии Министерств обороны, ну и, соответственно, по линии тех, кто может там уже давать спецификации, чего не хватает, что было бы неплохо закупать или там получать в рамках пакетов, проголосованных в Конгрессе. Ну вот я думаю, что в этом направлении будет идти работа. То есть вообще я подытожу очень коротко. Я все время говорю о том, что вот нам бы меньше заходить в эти эмоциональные рефлексии, да, по поводу тех или иных заявлений ответственных лиц в разных странах, потому что в информационное время заявление — это заявление, интерпретация, как вы говорите, это интерпретация, а реальность, она немножко тяжелее, всегда сложнее, медленнее идет, но тем не менее понятно, куда это все двигается. Вот есть какие-то вещи, которые, как мне кажется, сложно не увязать между собой. Это, конечно, звонок Владимира Путина Дональду Трампу. Он решил, видимо, поздравить его с Днем независимости, и последовавший за этим массированный удар по Киеву. Здесь, ну, понятно, что, наверное, можно провести... Давайте я так спрошу. Это было совпадение, то есть они готовили удар, и он бы все равно состоялся? Или они специально подгадали, чтобы ударить после этого звонка по Нет, Киеву? конечно, это умышленная тактика. Здесь не надо там семи пядей во лбу быть, чтобы понимать, что делает Россия. Россия показывает там, косвенно, потому что в прямом разговоре, конечно же, Путин заискивает перед Трампом. Мы видим модель поведения его, но он умеет это делать. Его этому учили, да, он же работал в определенном управлении КГБ СССР, да, то есть это же не то, которое занимается там серьезной разведкой. Он умеет зализывать людей, и, соответственно, вот он заискивает перед Трампом, но в то же время, конечно же, они хотят продемонстрировать его несостоятельность, там, хотят продемонстрировать, что он там, не понимает, что происходит, что над ним можно издеваться, Россия это делает. То есть она там предлагает заведомо нерабочие проекты, втягивает в это в переговорный процесс представителей Трампа. На самом деле все прекрасно понимают, что там главный модератор этих экономических проектов является Китай, да, ну то есть как бы это такое издевательство в этом направлении. Здесь издевательство в другом направлении, показать, ну смотри, ну он может говорить все, что угодно, мы будем делать так, как считаем нужным. И именно 4 июля, безусловно, это было символично показать еще раз, что репутационно Трамп гораздо слабее Путина. Путин это все время демонстрирует, косвенно, еще раз подчеркиваю, конечно, в этом есть определенные резоны. Будет ли это дальше продолжаться? Конечно, пока Россия не будет получать надлежащий ответ от Соединенных Штатов, прежде всего, пока Соединенные Штаты будут делать вид, что там есть переговорное окно, и оно работает, да, и можно там с Россией о чем-то говорить, но Россия будет повышать ставки. Я имею в виду не в войне здесь все понятно, мы сейчас перейдем к войне, там коротко, а ставки в двухсторонних отношениях. То есть оно будет пытаться, Россия будет пытаться делать то, что она всегда делает в переговорных процессах, не имея, как господин Трамп любит выражаться, не имея качественно розданных карт на руках, Россия всегда блефует и, соответственно, всегда пытается доминировать в любом переговорном процессе, исходя из этого блефа. То есть, ну, вот, соответственно, Россия сейчас это делает в отношении к Соединенным Штатам. Что касается войны,
Ну да, Путин посчитал, что можно перенести акцент на основные удары. Это удары по гражданскому населению, маскировать это уже не нужно. По сути, каждую ночь идет там большое количество дронов именно в центры крупных городов. Все, что касается городов, где рядом идут боевые действия, то там вообще используется артиллерия. Например, Херсон, Харьков, Сумы, там используется напрямую артиллерия. Там большое количество прямых ударов по жилищным кварталам артиллерийских. Все, что касается более далеких городов, тот же Киев, там заходит 300 дронов, например, да, и, соответственно, под прикрытием этих дронов еще там дополнительно зайдет там 10, 15, 20 баллистических или гиперзвуковых ракет. Вот так это работает сейчас. То есть, в принципе, все понятно, куда двигается субъект Путин, понятно, какая тактика у него применима, и понятно, что он делает в отношениях с Соединенными Штатами. Тут вопрос же не в этом, вопрос в том, поймет ли сам Трамп, дадут ли ему оценку, ведь можно же интерпретировать, как вы говорите, да, по-разному. Можно сказать, что это совпадение. Вот, ну, вот он получает анализ там, разведсообществ, да, там, своих, и, соответственно, они ему говорят, да нет, не было никакой там специальной задумки у Путина, ну так получилось, вот он вот нанес удар на День независимости после разговора о Дне независимости США, после разговора с вами, ну вот случайно. То есть вопрос интерпретации, вопрос готовности того же Трампа увидеть объективную картину, которая, на мой взгляд, сейчас очень четко выражена и проявляется в следующем. Первое, Россия не заинтересована в прекращении существования милитарного государства под названием Российской Федерации. Соответственно, война ради войны для России – это способ выживания. Второе, Россия не будет заканчивать никакую войну в Европе, она ее будет так или иначе масштабировать, переносить там в одни форматы, в другие форматы, одно направление, другое. И третье, Россия категорически заинтересована в разрушении американского пакта, ну, доминирования Соединенных Штатов, в обрушении репутации Соединенных Штатов, показать в том, что король голый, ну, то есть, что вот этот лидер, гегемон там, демократии, да, он не в состоянии противостоять там, России, и тем более союзам, альянсам, которые Россия будет строить. Другой вопрос, какую позицию здесь Китай будет занимать. Это более сложная конфигурация, да, Китай не готов к прямым противостояниям, безусловно, Китай хочет по-другому доминировать, у него стратегическое окно, как они говорят, открылось, они пытаются это окно использовать для повышения своей там, глобальной роли, но опять же, готовы ли они эту роль играть? Ну, вот, кстати, по поводу Китая, потому что было сделано несколько заявлений, в частности, видимо, в частном разговоре с Каи Каллас, министр иностранных дел Китая, дал понять, что Китай не заинтересован в окончании войны, потому что не хочет переключения фокуса на свой регион. Это первый момент. И второй — это большое интервью Рюте, генсека НАТО, который, в общем, тоже отметил роль Китая и там, что Россия может использоваться в качестве такой дымовой завесы для того, чтобы Китай мог, ну, скажем, что-то сделать с Тайванем. Вот эти информационные сообщения, резонансные, то есть они, на ваш взгляд, для чего сейчас появились в публичном пространстве? Там есть какой-то смысл? Конечно, обозначение позиции. Китай понимает, что он несколько опаздывает перехватить доминирующую роль, то есть он, конечно, активно в этом работает. Я не готов там комментировать вот эти элементы разговора, если они были там приватные или не для публикации, то, что говорил господин Ваны и так далее. А мне понятно, если такие слова прозвучали, в чем здесь содержание. Стратегическое окно, как говорит представитель китайского правящего класса, для них сейчас открыто, и действительно они это окно эффективно используют. Имеется в виду окно, которое позволяет им резко нарастить там политическое влияние глобальное, переформатировать несколько альянсов. Мы видим, что происходит в ШОСе, в БРИКСе. Мы видим, насколько быстро Китай интегрируется в Латинскую Америку, Центральную, Центрально-Восточную Африку, Ближний Восток. Мы видим, насколько близки многие государства. Они прямо считают, что Китай — это приоритетное направление развития двухсторонних отношений. Это касается не только того же Пакистана, но традиционных партнеров Китая, это целый ряд других стран, они ориентируются на Китай. То есть Китай умело использует вот это окно возможностей. Другой вопрос, заинтересованы ли они в том, чтобы Россия там проиграла или не проиграла, но они говорят, что не заинтересованы в том, чтобы Россия проиграла. Почему? Здесь, опять же, логика мне понятна, потому что, с одной стороны, они уже четко всем показывают, что Россия является таким милитарным прокси Китая, ну, то есть, как бы, то есть Россия может там провоцировать что-то, опять же, формировать вот эти глобальные нестабильности, в рамках которых в регулировании этих нестабильностей Китай будет только повышать свою доминантную роль. Россия
Россия это, в принципе, сырье китайское, да, Россия это территория, которая постепенно заполняется, я имею в виду Дальний Восток, прежде всего, Китаем как таковым. То есть Россия, в принципе, с течением какого-то времени будет, ну, такой вот, наверное, как Хамас, что ли, для Ирана был долгое время, или там Хизбалла для Ирана была, и так далее. Вот Россия будет такая. Тут вопрос, опять же, еще раз, для меня не совсем понятно стратегическое окно вот это. Они хотят использовать для того, чтобы мир был нестабилен, правил в нем не было, но это не похоже на Китай, да, потому что если правил нету, то тогда они же планируют там циклы немножко другие, это не пятилетки российские, да, или советские пятилетки, у Китая там немножко другие циклы, 20-50 лет, да, там, и они, соответственно, если они хотят нестабильность, то тогда ты планированием не занимаешься. А стабильность это правило. А правило Россия, наоборот, обнуляет. То есть вот этой войной в Восточной Европе, вот этой атакой на Европу, Россия обнуляет правила, которые гарантируют, что есть некие стабильности, да, и так далее. С другой стороны, опять же, Соединенные Штаты добровольно начинают смещать акцент интереса с Европы, со своего базового союзника в рамках вот этих отношений Европа-Соединенные Штаты. Совместно зарабатываются неплохие, мягко говоря, деньги, которые реинвестируются в технологические прорывы, отказаться от такого, ну, союзничества плотного, отойти где-то там в изоляцию, как Соединенные Штаты сегодня демонстрируют, да, в какой-то степени. Ну, зайдет ли Китай на их место? Пока я таких тенденций не вижу. Опять же, и вот эти, как вы говорите, случайные оговорки или там случайные заявления, или заявления, сделанные там в приватном разговоре, они нужны, чтобы как раз-таки все почувствовали, куда двигается Китай. Просто он не успевает, наверное, да, и боится, что война там, например, придет к какому-то финалу, а они не успели выстроить какую-то перехватническую конфигурацию. То есть здесь все понятно, но надо опять же на это спокойнее смотреть. То есть у нас есть свои интересы. Вот какие? Давайте здесь опять же коротко. Соединенные Штаты позиция более-менее понятна по отношению к Европе. Позиция Китая тоже понятна. То есть одни хотят выйти, другие хотят зайти, но не успевают и не понимают на каких условиях. И вот здесь окно возможностей у Европы. Это называется субъектность, да, другого уровня. То есть субъектность оборонная, субъектность милитарная, субъектность внешнеполитическая, то есть самостоятельность. Вот у Европы есть сейчас окно возможностей как раз для того, чтобы резко нарастить собственные силы. Да? Ну, я вижу определенные тенденции. Вы сослались на господина Рюта, и не только он, там целый ряд других политиков, в том числе и прежде всего, на мой взгляд, Мерц, на мой взгляд, Германия может сейчас действительно вернуться к концепту тотально доминирующей европейской страны, да, ну, которая может вокруг себя объединить в новой конфигурации Европу. Это неплохие сценарии. Вопрос, опять же, успеют ли они реализовать, потому что бюрократия никуда не уходит, долгие разговоры никуда не уходят. Вот этот как бы непонимание, что если процесс уже двигается, вот такой процесс, который запустила Россия, хаотизация международных отношений, то если ты от него отвернешься, это не значит, что он сам по себе остановится и все вернется на круги своя, да, то есть все вернется в довоенное время. Это так оно не работает. И, соответственно, ты либо на это отвечаешь здесь и сейчас, либо эти элиты будут проигрывать тем, кто предлагает какие-то быстрые решения. А тот, кто предлагает сегодня быстрые решения, это, как правило, ультраправые. У них все популистские решения, которые на самом деле не работают. То есть Европа может зайти во внутреннюю хаотичность, да, в политическую хаотизацию отношений. Но это сложные процессы, но тем не менее, вот по крайней мере какая-то определенность появляется, да, ну то есть все-таки понятно, куда надо двигаться тому же Китаю, той же Европе. Соединенные Штаты, если они хотят отказаться, еще раз подчеркиваю, от американского пакта, от Пакс Американо, да, ну то есть, соответственно, ну как бы странно. Вот если говорить вообще о роли Европы и о том, что сейчас, это, в общем, всем понятно, Украина сдерживает натиск России, потому что если бы ВСУ не сдерживали натиск России, непонятно, где бы были уже российские войска. И здесь возникает сразу несколько вопросов, то есть сколько времени требуется Европе для того, чтобы подготовиться к возможной атаке со стороны России, и сколько ВСУ могут сдерживать натиск России, пока Европа будет перевооружаться. И достаточно ли сейчас помощи получает ВСУ для того, чтобы, опять же, обеспечивать эту сдерживающую функцию, очень важную для каждого из нас. Я живу в балтийских странах, и мы понимаем, кто сейчас сдерживает Российскую Федерацию. Это вооруженные силы Украины. И вот здесь вопрос времени, да, сколько... Сложный вопрос, в нем есть простые ответы, но на самом деле есть очень
негативные ответы. Давайте начнем с простых. Оружия, конечно, не хватает. Ну, это несопоставимо то количество оружия, которое располагает Россия, причем там участвует вторая сторона официально, это Северная Корея, опять же, большой объемный милитарный гнойник, да, ну, то есть там страна, которая только туда вкладывалась, я имею в виду в обычное вооружение, это там артиллерия, ракеты, снаряды, мины и так далее и тому подобное. Сейчас все это находится на театре боевых действий в Восточной Европе, и реакция, собственно, должна была бы последовать, на мой взгляд, там, математическое умножение тех поставок, которые есть, но этого не происходит. Поэтому дефицит оружия, он и является первой причиной того, что Россия все еще считает возможным продолжать войну как таковую. А сложный этот вопрос в том, что, вы знаете, тут не проблема, что Украина сдерживает. У нас-то выхода нет. Они же пришли нас вырезать, ну, убивать, это очевидно. Да? Тут не вопрос даже сдерживания России как таковой. Тут вопрос выживания для Украины. И это вопрос несомненный. Точно так же, как он возникнет перед любой другой европейской страной, если Россия будет считать, что правила отменены, и они могут беспредельничать везде. И вот здесь я перехожу в главное. Перевооружение — это только один из элементов. Я думаю, что перевооружение, в принципе, будет сделано, но не так быстро, как бы хотелось, потому что все-таки, еще раз подчеркиваю, бюрократия не позволяет процессы запустить. То есть есть компании типа Rheinmetall, да, то есть они уже активно там осваивают опыт, скажем так, того, что происходит в этой войне, вносят коррективы в те военные разработки или в те военные аналоги, которые они уже делают, да. На мой взгляд, нужно вот более детально многим странам создавать, таким, особенно Северной Европы, странам создавать суверенно консалтинговые такие суверенные фонды, плюс консалтинговые группы, которые будут вот этот опыт войны в Украине переформатировать и под свои военные производства, да, запускать туда уже какие-то концепции. Ну, это отдельная тема, это не думаю, что мы тут в эфире должны это обсуждать. Вот перевооружение идет медленно. Частные компании некоторые активно уже осваивают, еще раз подчеркиваю, практический опыт применения технологий в этой войне и понимают, какие акценты ставятся. Сложность в чем? Психологической готовности к войне. А ее не будет. Ее не будет. То есть будет какое-то количество процент людей, которые будут настолько качественно внутренне подготовлены, что они будут готовы воевать. Правда, я думаю, что в Европе мало кто понимает, и чем дальше от Украины, чем дальше в глубину Европы, мало кто понимает, что такое Россия и в каком стиле она воюет. Да? То есть им кажется, что эта война идет, там все равно какие-то правила есть. Да? Там случайно ракета залетит в жилой дом, убьет детей, и так 1000 раз подряд. Но все равно Россия там соблюдает какие-то правила. Нет. Многие не понимают, Россия воюет абсолютно, нарушая все правила, обычаи, конвенции и так далее. Они приходят не воевать, соблюдая эти правила, они приходят вырезать людей. Вот в этом проблема. То есть они приходят беспредельничать, они приходят грабить, насиловать, резать и так далее, массово. Устраивать там пыточные, системно к этому подходят. Это продуманная системная политика и так далее. И вот в Европе мало кто думает, что война будет вот такая. То есть если они заходят на территорию, они ее изгадят, да? То есть они ее реально там разграбят и там пронасилуют все, что можно и так далее и тому подобное. Вот к этому психологически в Европе, чем дальше, еще раз подчеркиваю, тем менее готовы. То есть там не воспринимается так, да, то есть там воспринимается, ну смотрите, ну есть же Маринка, да, давайте пригласим, вот сейчас опять там дискуссия идет, надо ли приглашать Гергиева и Маринку, да, там на гастроли и так далее, смотрите, ну так же интересно послушать нам и тому подобное. Они не понимают, что это и есть две стороны одной медали, ужасающей медали, которая ненавидит Европу люто. Поэтому сложно одновременно ответить на вопрос, будет ли готова Европа к тому, что будет делать Россия, или и просто больше оружия Украине, жесткое подавление экономики, то есть надо перестать заигрывать собственными там ребятами, которые хотят на России зарабатывать, а в Европе много таких, к сожалению, да, то есть те, которые хотят зарабатывать на России, находят возможности что-то через третьи страны продавать в Россию там с премиальным сегментом, по сути. И второе — это жесткое милитарное подавление России здесь и сейчас. Потому что, опять же, вот смотрите, мы говорим о переоснащении Европы, а кто сказал, что Россия не вносит коррективы в военное производство, военные технологии? Россия, которая воюет сегодня, и Россия, которая воевала в начале полномасштабного вторжения, это две большие разницы. Тогда это были реально, я прошу прощения, профаны, за исключением там некоторых боеспособных частей. Сейчас это совершенно другие уже возможности. Да, еще не переформатировалось все, да, еще понятно, что там хорошего слаживания, хороших тренингов мало, потому что они там берут людей с депрессивных регионов, там почти без подготовки отправляют, чисто чтобы количество
существенно задавить. Но тем не менее, вот все, что касается младшего, особенно среднего, ну, скорее, среднего и высшего командного состава, то есть они проходят постепенное переобучение, и, соответственно, это другого уровня уже будет армия. Опять же, оснащенность другая, опять же, ресурсная подготовка другая, опять же, понимание, что такое современная война другое, опять же, тактика и стратегия другая и так далее. Ну и тут и к России добавляется еще один важный компонент. Психологическая, вот это вот, смотрите, красные линии, так называемые, да, то есть морально-этические линии, которые нельзя было в 21 веке перешагнуть, там просто прийти, кого-то убить там и так далее массово, да, там, или атаковать в 21 веке, ну вот казалось бы, да, в центре Европы атаковать ракетой правительственный там квартал, да, или там уничтожить администрацию там областную в областном центре и так далее. Это было немыслимо вчера, это считалось красная линия, в Европе так вообще и подавно. Сейчас Россия все это обнулила, и вот с такой ментальностью уже, с готовностью максимально разрушительно что-то делать, вот Россия будет заходить в Европу. Готовы ли там психологически? Нет. Будут ли готовы? Нет. Что касается российской вертикали, у нас не так много времени остается. Хотел спросить, вот гибель Романа Старовойта, министра транспорта, который, кстати, был в свое время губернатором Курской области. Да. И вот то, что с ним произошло, мы не знаем. Говорят, что он застрелился, есть уже версии, что, возможно, ему помогли это сделать. Вот то, что происходит сейчас вокруг, внутри путинской вертикали, какие там тенденции, что вы видите внутри вот этой системы? Вот если бы мы дожимали то, что могло произойти, если бы, опять же, конфигуративно было немножко по-другому, так скажем так, меньше бюрократии, больше и быстрее поставок, и больше решительности действительно эту войну справедливо закончить, то мы бы таких процессов, как со Старовойтом, в России увидели очень много, потому что это классическая Россия, да, то есть когда они начинают где-то чувствовать, что финализация наступает, да, и очень много есть и, там, свидетелей, которые на самом деле психологически неустойчивы. Ну вот Старовойта, вот представьте, посадите вы его на скамью подсудимых, вы получите очень большое количество данных, показаний на конкретных людей и так далее. И таких много. Да? То есть эти чиновники очень слабой волевой подготовки. Они привыкли воровать. Да? В России же дураки и дороги. Да? Ну, а дураки в основном это и есть представители исполнительной вертикали власти. Главное быть подобострастными. Вот вы его сажаете, он психологически не готов. Он даст много всего. Да? Очень интересно. Тем более Минтранс, да? Тем более Курская область, тем более подготовка к войне. Да? То есть лагеря, которые они там строили. Да? То есть обстрелы территории, убийство гражданского населения. Этот субъект очень много знал, да, то есть, соответственно, вот у них периодически они считают, что меньшая проблема возникает в сталинской интерпретации. Нету человека, нету проблемы, да, то есть, как бы, ну, Путин же соревнуется, вы же понимаете, то есть он слишком примитивен, чтобы ставить перед собой новые задачи, да, он соревнуется со Сталиным с точки зрения понимания, что такое государство, с точки зрения уничтожения человека, да, то есть он с ним соревнуется. Догонит ли он его? Трудно мне сказать, но он старается. В том числе по поеданию внутренних граждан. Просто все-таки 21 век, когда все в онлайне, да, это не 30-е, там, 36-й, 37-й год, да, или там 49-й, 51-й, когда никто не знает, только воронки ездят по улице, да, и просто люди исчезают. Дом 250 бис, да, как у того же Булгакова было. Соответственно, вот это у них процессы всегда такие будут. И еще раз повторяю, как только Россия будет идти к финалу негативному для себя, вот таких инцидентов, эксцессов будет очень много. Кстати, это же не первый случай, когда высокопоставленный чиновник, там, Роснефть, недавно буквально тоже чиновник там выбросился из окна. Транснефть, да, они выпадают. Да, Роснефть, да. То есть, по-моему, это уже там 12-й или 13-й топ-менеджер. Я не беру сейчас военных, там тоже своя отдельная уже статистика есть военных генералов, которые там тоже пристреливают друг друга и так далее. Вот, соответственно, это традиционно для России. Вы помните, да, когда падение Советского Союза, когда было заседание в августе месяце ГКЧП, Борис что Пуга. потом произошло, да, с несколькими ключевыми персонажами ГКЧП, и уж управляющий делами КПСС так вообще ушел очень-очень заметно, бурно и быстро, да, ушел в другой мир. Вот, в общем-то, все, что касается России. Смотрите, у России есть две черты, очень важные. Когда они считают, что доминируют, они беспредельничают, то есть они считают, что правил нету, можно просто, что хочешь, творить с другими людьми. Когда ты начинаешь их поджимать, они начинают друг друга зачищать для того, чтобы быть уверенным, что никто там в спину не расскажет какие-то данные. То есть это две тенденции. Они всегда ходят рука об руку. Пока они давят, они беспредельничают. Как только вы начинаете их подавлять, они начинают чистить свое окружение, чтобы потом сказать: да нет, вы знаете, это все вот это делали, а мы тут вообще не при делах были. Ну, в данном случае мне как бы тяжело сказать,
будет ли это действовать? С учетом того, что все в прямом эфире, еще раз подчеркиваю, все документируется. И поэтому, когда Россия рассказывает, мы напали на Украину, потому что они планировали на нас напасть, но это звучит как анекдот, да, еще раз подчеркиваю, там, в 70-е, наверное, годы, да, то есть, когда они рассказывали, что они там спасают мир в арабских странах или там спасают Северную Африку, поэтому будут туда вводить контингенты ограниченные, да, или там в Афганистан будут, тогда, наверное, это проходило, да, то есть, вот там вот в Афганистан мы войдем, там, убьем Амина или там еще кого-то и тому подобное, или Тараки, поставим, а сейчас это все по-другому выглядит. Ну что ж, поставим многоточие. Я думаю, что еще вернемся к этому разговору. Спасибо вам большое. Михаил Подоляк, Спасибо. советник Офиса президента Украины, был с нами на прямой связи. До следующей встречи и всего вам доброго. До Да, до свидания. свидания.